Усадьба Храповицкого в Муромцеве. А вы знаете, что это редкая для средней полосы России по архитектурному решению дворянская усадьба? Она расположена в поселке Муромцево Судогодского района Владимирской области. Усадьба построена по заказу полковника Владимира Храповицкого в конце XIX века. Дворцово-парковый ансамбль занимает территорию свыше 40 гектаров. Храповицкий построил эту усадьбу по своему вкусу и по последней моде. Во дворце находилось более 80 различных помещений, гостиных и жилых комнат. И еще больше историй и новостей о Владимире и Владимирской области в телеграм-канале «Владимирец».